Хай, чувачки, я записываю это видео абсолютно без подготовки, оно будет без музыки, без клеек, без ничего, потому что нам это все не нужно. Так, кстати, будет ненормативная лексика, поэтому если вы человек тонкой душевной организации, можете сразу нахуй выключать это видео и не смотреть. С нами остаются только трушные чуваки, которые знают, что такое жизнь, и понимает, что даже хорошо сказанный в нужный момент мат может обволакивать всю дискуссию хорошими эмоциональными красками. Короче, маты передают эмоции. Ладно, мы не об этом. Мы о том, что я сейчас на своем втором канале, вот где вы сейчас находитесь, Олесь Гроднев лайв, создаю новое реалити-шоу. Ну, так сказать, хроники бомжа, я бы сказал так. Хроники бомжа на ютубе, я не знаю, как я назову. В общем, что-то типа этого. Это будет такое реалити-шоу, где мы вместе с вами, вернее, вы будете видеть, как я, такой уже вроде бы по возрасту должен был бы состояться мужчина, 30 лет мне, хочу как-то вот начать зарабатывать на ютубе. Почему? Потому что мне это очень сильно нравится, и когда я включаю камеру, меня аж просто штырит, я готов пиздец просто часами на различные темы, начиная от политики, заканчивая там спортом, автомобилями, там, не знаю, укладом жизни, про девушек, там, про кого угодно. Вот. Но проблема в том, что мною так любимая деятельность, она мне не приносит денег, она практически вообще ничего не дает для жизни. И поэтому мне приходится подрабатывать где-то там, таксовать, таксер, там, монтер и так далее. То есть мне приходится время, которое я бы с удовольствием тратил бы на создание крутого, классного контента, интересного, мне приходится тратить на ту хуйню, которая мне в жизни вообще никак не интересна. То есть меня уже тошнит, блядь, от такси и так далее. Хотя я очень люблю сидеть за рулем, водить и так далее. Но мне уже просто, бля, я уже не могу. Знаете, это работа, которая уже надоела. Она однообразная и неинтересная. Поэтому, ребята, значит, я вам плюсы, вернее, особенности этого шоу какие будут. По сути, мы начинаем с нуля. Я вам сейчас покажу свои доходы. Давайте я вам сейчас покажу свои доходы. Значит, смотрите. Вхожу, это мой основной канал Автодок ТВ. Мы входим в творческую студию. Задача в том, что я вам буду показывать все честно, все от и до. Я не буду вам показывать конфетно-букетные картинки и так далее и тому подобное. Я вам буду показывать, как идет мое развитие как видеоблогера, ютубера, человека, который хочет каким-то образом преуспеть в видеоблогинге. Мы будем смотреть с вами каждый месяц, может быть даже раньше. Я буду выкладывать видео и делать такой отчет, что я предпринял, к чему я двигаюсь и какие доходы приносит мне YouTube. Так, смотрите, статистика по каналу моему первому, основному, он посвящен автотематике. То есть 7809 подписчиков, то есть идет увеличение по росту подписчиков, за последние 28 дней 419 подписчиков. Время просмотров, вот по статистике, уменьшилось. Ну ладно, это не важно, нам нужна аналитика общая. Так вот, за последние 28 дней вы сейчас увидите расчетный доход $36 73 цента. Притом он, конечно, чуточку вырос. Но проблема в том, чуваки, что такой доход держится уже на протяжении 3 лет. Вот что я на ютубе, на протяжении 3 лет держится вот этот доход. Потому что я не знаю почему, вернее я знаю почему, потому что я снимаю всего лишь про одну машину, у меня Mercedes 202, я его чиню и постоянно в нем воюю, с ним воюю, и набралась определенная аудитория с разных стран, это узконаправленная аудитория, соответственно больших доходов и аудитории на ней собрать не получается, но мне, понимаете, мне это нравится, мне нравится снимать про ремонт, про машины и так далее. Вот. Но дохода это практически не дает, потому что за $36 сейчас в любой стране вы будете сосать песос. Вот, или сосать с писюна, все, что вы хотите, можете сосать. Любое, блядь, что хотите. В общем, за это время вы реально. То есть, смотрите, я вам показываю, что местоположение зрителей
в общем, Россия, Казахстан, Украина, русскоязычная, возраст зрителя у меня в среднем получается 25-34 года. Пол зрителя, естественно, почти 100% это мужчины, женщины, там немножко, я не знаю вообще, кто вы, женщина, кто меня смотрите, я не знаю, блядь. Вот, и, как вы понимаете, вот за последний месяц, давайте я вам сейчас покажу, за последний месяц я выпустил сколько видео? Так, видео. Если бы было какой-то монтаж, я бы мог еще как-то склеить это все. Но так как я вам дал это лайв-канал, камера будет падать, я буду затыкаться, потому что с дикцией у меня большие проблемы. Так буду показывать все как есть. Значит, смотрите, за последнее время я снял, вот, значит, давайте смотреть, вот с 5 февраля, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 видео. В общем, в среднем 8 видео в месяц у меня, значит, снимается. И среднее число просмотров, вот вчера я снял, выпустил видео 1700 просмотров. Предыдущие, видите, 3000, 3000, 2000, 1700 было провальное видео, хотя я в него вложил душу и так далее. Вот, то есть очень-очень много. Вот 4000 со временем набрало. В общем, как вы видите, то есть канал практически, ну, очень плохо двигается, и доходы просто ужаснейшие. С этим нужно что-то делать. Вот, поэтому какие я ввел для себя, так сказать, нововведения, значит, в этом месяце я начал сотрудничать с одной СТО из компании по поставке двигателей сюда и ремонту, и я абсолютно на бесплатной основе, то есть они мне ничего не платят, ну, как бы бартер за бартер, то есть я прихожу к ним на СТО, говорю: так, чуваки, все, корреспондент будет снимать все, что у вас, у них очень интересные машины чинятся, это как раз таки по моей тематике. Все, я там, короче, шумлю, мешаю там СТОшникам работать, там тычу им в лицо камерой, они это все терпят, зато они получают, ну, можно сказать, бесплатный пиар. И ребята на самом деле делают хорошо свою работу, и очень душевные, классные, кофе напоят, и расскажут, и покажут. Они реально занимаются своим делом, получают от этого удовольствие, как и я. Только они за это еще деньги получают, а я ни хера практически. Но факт в том, что я хочу вот эту всю свою мерседесовскую аудиторию немножечко переключить на что-то другое. Понятно, что не все будут смотреть про другие машины. Вот в будущем у нас выйдет очень интересное видео там и про Audi, и про Maserati, возможно, если вы захотите, тоже сделаем. То есть таким образом я буду улучшать и расширять контент, так сказать. И я вижу это единственным способом, потому что монтаж, в принципе, у меня уже на уровне, я уже научился на этом конченном ноутбуке хотя бы что-то монтировать. Вот, правда, он большой тугодум, но тем не менее уже что-то я могу сделать. Вот, монтаж, в принципе, нормальный, но темы неинтересные. То есть они интересны узкому кругу людей, и эта вся тема не привлекает большую аудиторию извне. А задача моя в чем? Задача в том, чтобы выйти на доход хотя бы $500 в месяц, чтобы я уже откинул все подработки и мог уже заниматься непосредственно своей любимой деятельностью, в ней гореть, ей дышать и так далее. Тогда я смогу развернуться на полную. Вот, и задача сейчас вот по поводу этого автоблогинга, моего основного канала, значит, это сделать так, чтобы доход был хотя бы $500. $500 доход, это, значит, я думаю, что порядка 50 тысяч подписчиков. Потом уже смогут рекламодатели подключиться и платить мне деньги за рекламу различных там 1xbet, букмекерских контор. Я буду с удовольствием это все рекламировать. Шучу, ребят, конечно, я не буду рекламировать это говно, но хорошие продукты буду рекламировать и на этом зарабатывать. Это так. Ну, ребят, если вы еще не заснули, давайте дальше продолжать, потому что знаю, что половина уже отключилась. Это нормальная ситуация, это лайв-канал, все в лайфе, без какого-то монтажа, без всякой ерунды. Вот я вам рассказываю все как есть. У меня еще есть второй канал. Значит, на втором канале, давайте сменить аккаунт, пишем.
На втором канале, значит, у меня Олесь Гроднев Лайв. Чему он посвящен, вы знаете, потому что вы на нем, так сказать, находитесь. То есть мы говорим и про здоровье, и про спорт, и про путешествия, и про любые отвлеченные темы. Короче, вот смотрите, тут 1471 подписчик. Вот, и за последние, то есть этот канал, я его вообще закинул, туда загружал видео, одно видео в 3 месяца, в общем, но он потихонечку набрал 1471 подписчик, и видите, все растет, и доход на нем 11 долларов, и просмотры растут, несмотря на то, что я на него не обращаю внимания. Вот, понимаете, и тут будет как раз таки вот этот блог хроники бомжа, так сказать. И я хочу тоже его развивать. Я хочу тоже развивать, потому что уже начинают идти какие-то деньги. Вот, и поэтому, ну что, друзья, попробуем с вами. Пока я вам показал свою стартовую точку. По сути, я начинаю, ну нельзя сказать с ничего начинаю, но я с чего-то начинаю. И тут вот во втором канале интересная очень статистика, что, значит, смотрите, есть у меня видео про, к примеру, мой спортивный клуб, где я делаю такую как бы рекламу немножко клуба и получаю скидку на абонемент. Ну, я наполовину стоимости дешевле плачу. Так занятия в клубе тайского бокса стоит 40 долларов, и я плачу 20. Но зато я каждый месяц делаю различные видео. Я считаю, что это порядочно. И вот смотрите, я выпустил видео, как бросить пить, вторую часть. Вот я бросил пить 5 лет тому назад, и оно набрало 9 тысяч просмотров. Приколите, одно видео набрало 9 тысяч просмотров, больше, чем мой основной канал набирает. Посмотрите дальше. Ну, правда, на нем отключили монетизацию, пидорасы. Кто-то пожаловался. Ой, ёбки, блядь, я вас проклинаю. Вот, есть разные другие видео, которые не набрали практически нихуя. Вот, но, тем не менее, есть видео, которые выстрелили, да, жизнь в загнивающей Европе, вот видео там 4000, из колхозов загнивающий Запад 40 тысяч, смотрите, то есть людям очень нравятся эти политические темы, людям очень нравятся темы здоровья, к примеру, ну не просто здоровье, там, как правильно питаться, а именно так, как бросить пить, как бросить курить, именно такие, знаете, животрепещущие темы. И я хотел бы тоже начать уже снимать именно про них, потому что уже есть что рассказать, и на самом деле, то есть я живу именно тем, что я бросил пить. Вот смотрите, первое видео, как бросить пить, набрало вообще 75 тысяч просмотров. Я считаю, блядь, пиздец просто, это офигенно. Вот, поэтому, друзья, вы видите, что чем более обширная тема, широкая, да, тем больше она собирает, конечно, просмотров, и мне надо попытаться как-то найти больше таких тем для того, чтобы привлечь больше аудитории. А задача моя это деньги, заработок денег. То есть я пришел в YouTube для заработок денег. Вот, и поэтому, друзья, как сказал один из очень уважаемых людей, вот у меня сейчас нет ничего, у меня нет ни бюджетов, ни хорошей камеры, ни хороших там, ни оператора, ничего. Кто-то помогает, спасибо там дядю Бою, но тем не менее, то есть у меня нет ничего. И в этой ситуации, когда у тебя нет нихуя, ты должен делать хотя бы что-то. То есть ты должен делать, так сказать, ты должен делать все возможное, используя те возможности, те инструменты, которыми ты обладаешь. Потому что это самое лучшее, это лучше, чем ничего не делать. Потому что если ты ничего не будешь делать, так откинешь лапки, то ты уже проиграл. И мы должны это держать с вами в голове. И, кстати, многие впадают в такую ситуацию, что они долго пытаются, долго собираются, долго там планируют, и все-таки не решаются что-то сделать. Я считаю, что лучше сделать плохо, но сделать, чем сделать хорошо и не сделать этого никогда. Поэтому вот это тоже нужно взять на вооружение. Так, дальше. И, кстати, этот ролик, это как раз таки показатель того, что мне
очень впадло было его монтировать, да, но мне очень хотелось вам вот донести эту информацию, поэтому я прямо взял камеру, как трушный блогер такой, знаете, старый, с 2008 года, без монтажа, и начинаю вам сейчас вот извлекать эту информацию, ценную, надеюсь, для кого-то. Вот, и еще кое-что я вам хотел бы рассказать, что вообще интересную какую тему. Я пообщался с Антоном Малявским, большое тебе спасибо, с дизайнером, классным парниша, потом я еще вас с ним познакомлю, и он очень сильно разбирается в различных нововведениях, читает очень много там англоязычных, различных там приложений новые, смотрит, какие появились, очень много в чем разбирается, да. И он мне порекомендовал такую платформу, которая называется Patreon. Я более чем уверен, что вы о ней не слышали никогда. Это никакая реклама, блядь, это не букмекер, не какая-то хуйня. Я вам объясню, это очень крутая тема, очень полезная для вас. Вот смотрите, если мы зайдем в Википедию, мы посмотрим, что Patreon — это платформа, с помощью которой авторы могут распространять свои творения по платной подписке или предоставлять дополнительный эксклюзивный контент для своих подписчиков, называемых покровителями. Короче, суть в том, что это типа краудфандинговая платформа, была создана в 2013 году еще. Вот, и, значит, что я хочу сделать? Я хочу предложить своим подписчикам, которые являются, ну вот, есть такие трушные, настоящие подписчики, которым все интересно, которые постоянно мне пишут, говорят, блин, когда новые видео, а там, ну, задают вопросы много, хотят как-то пообщаться, встретиться со мной. Я хочу вот для них стараться и давать что-то большее, нежели просто выпуск какого-то видео. То есть я хочу им перед ними вот выкладываться на полную и как-то собрать вот именно такой анклав друзей, такую вот группу, к которой любой человек, которому интересно мое творчество, может присоединиться. И вот Patreon — это является такой платформой, где человек может зайти, к примеру, и выбрать один из 3 уровней. Вот смотрите, значит, заходим вот на Patreon сайт, вот так вот называется Patreon, он будет ссылки в описании. Находим меня, Олесь Гроднев, я создатель видеоблогинга. Вот, единственное, как бы минус, я считаю, что пока что он на английском языке, но вы запросто можете перевести страницу, если вы Яндекс в браузере или в Гугле, они хорошо переводят страницу. Но, в общем, суть не в этом. Суть в том, что вы заходите, вот моя цель, это, как я и написал, зарабатывать $500 ежемесячно, собрать сумму, чтобы полностью посвятить себя работе в YouTube. И вы можете оформить платную подписку. То есть, к примеру, уровень красава, это просто, если вы хотите мне помочь, каждый месяц вы можете вот join, ваша символическая помощь за мое творчество. И каждый месяц с вашего, там, к примеру, карточки будет считываться $1 в мою пользу, так сказать, и, значит, я буду вам высылать благодарность за то, что вы помогаете моему проекту. Все очень просто. Нажимаете, вводите карту кредитную, оплачиваете или PayPal, или просто карту, и все, и вы получаете уровень респект. Вот, я вам выражаю свой респект. Если вы хотите двигаться дальше, то я вам могу предложить особые условия, то есть за $3 супер ранний доступ, красава он называется, видите, такие рога. Это вот без рекламы, видео будет вам приходить, ранний доступ ко всем новым видео моего канала. То есть имеется в виду, что вы будете на неделю раньше уже смотреть все ролики с моего 1 и 2 канала. Вот, и притом без рекламы. То есть и сможете их комментировать, я буду отвечать на все ваши, то есть уделять вам максимальное внимание. Ну и третий уровень, который называется Бро, это, значит, помимо всех этих предыдущих плюсов, вы сможете, то есть ваше имя будет появляться в описании к каждому ролику. Далее еще этих уровней будет больше, можно будет за определенное количество денег в месяц, я буду вообще на своей машине смогу ваше имя на месяц написать и ездить по всему городу вот с вашим именем. Или вы сможете появиться в моем видеоблоге, то есть таким образом я буду предоставлять вам
внимание, буду предоставлять вам особые привилегии вот, за вашу символическую плату ежемесячную, которая будет автоматически с вашей карточки может списываться. Если вы не хотите, вы можете запросто отменить эту подписку или там изменить подписку. То есть таким образом я буду получать дополнительный доход на развитие моего канала, чтобы лучше делать ролики, а вы будете получать максимальное внимание от меня. Я для вас буду выкладываться на полную. То есть, поэтому я думаю, что по ссылочке в описании, если вы желаете, можете посмотреть, разобраться. Если же вы также творец, так сказать, творческая личность, музыкант или так далее, вы записываете какие-то подкасты или там ведете какой-то блог, вы тоже можете зарегистрироваться на Патреоне, так сказать, и сами предоставлять платный доступ к каким-то супер вашим творением и зарабатывать за это деньги. Потому что монетизация сейчас в Ютубе, вы видели, заработок очень маленький. А вот на последнее видео, к примеру, я потратил неделю, чтобы его смонтировать, снять. Вот, и это оплатится $1-2. Я считаю, что это вообще невозможно этим заниматься как работой. Поэтому, друзья, ну смотрите, что мы сегодня. Я вам сегодня показал свой доход на одном и втором канале. Я вам рассказал, к чему я буду стремиться, что я буду снимать блог «Хроники бомжа» на ютубе. Будем пытаться с вами добиться дохода в $500 хотя бы с ютуба и улучшать контент, расширять его, искать новые идеи. Ну и, конечно, вот я запустил Patreon, который, надеюсь, несмотря на то, что это неизвестное, ну, знаете, раньше тоже Инстаграм, Фейсбук, когда он только появился, он был только на английском, он был неизвестен, а сейчас про него знают все, и многие не представляют вообще без него жизни своей, поэтому будем пытаться как-то продвигаться, и я вам буду рассказывать, ребята, я вам буду рассказывать всю правду, которая вы, то есть без прикрас, с какими проблемами я столкнулся, работает, не работает, стагнирует канал или нет. И опять же, то есть это будет по раннему доступу, вы сможете узнать эту информацию раньше всех и так далее и тому подобное. Ну что, ребята, нравится, ставьте лайк, не нравится, ставьте дизлайк, подписывайтесь. И напишите в своих комментариях, как вы считаете, получится у меня в столь сложных реалиях сейчас без денег продвинуться на ютубе, не получится. Может, у вас есть какие-то рекомендации мне, которые вы могли бы порекомендовать. Вот. Но все-таки 30 лет, надо уже задуматься, уже очень серьезно, уже нет времени, так сказать, играть в игрушки. И при том, почему я еще это делаю? Потому что, знаете, многие умные люди говорят, что если ты хочешь выйти на новый уровень, да, тебе надо испытать боль, так сказать, чтобы подняться по лестнице, тебе надо как минимум ногу поднять, да, вот. Боль испытывать для меня при добивании цели, я не умею это делать, а добиваться цели очень сложно мне происходит вообще, вот следить за графиком, выстраивать точный план, это все не мое, ребята, я либо работаю в удовольствие, либо не работаю вообще, вот я такой человек, но, к сожалению, в жизни так устроено, что только лишь лежать на диване и получать удовольствие, к сожалению, ну, не получается, поэтому, ребят, я сделал этот блог для того, чтобы себя заставить, ведь его будут смотреть как минимум я и еще, может быть, пару моих друзей, или кошка, или там еще кто-нибудь, или, может быть, его вообще много человек будет. Может, это начало большой истории, так сказать, в которой мы все будем участвовать. Может, я кому-то сделаю что-то полезное. Вот. В общем, хрен его знает, как оно получится, но я себя таким образом заставляю не сидеть на месте, а двигаться. И поэтому, что, ребят, спасибо, был рад вас всех видеть. Вот сейчас все, сразу загружаю это видео и полетело оно. Пока.